Тесты способностей, к которым относятся General Skills, они относятся к общим тестам интеллекта. В том числе тест способностей наш измеряет логическое мышление, измеряет абстрактное мышление, понимание текста и математическое мышление. И все они выводят общий фактор интеллекта, по которому, собственно, мы смотрим, прошел человек либо же нет. что ключевое? Почему мы меряем этим тестом, по сути, интеллект детективов? Потому что для детектива очень важно иметь высокий уровень интеллекта. Для детективов очень важно быть умными людьми с развитыми умственными способностями разного типа. Ну, то есть и у этих людей должен быть общая, общая, даже генеральная совокупность, в принципе, этих людей, она должна быть выше, чем среднестатистических. Это оплачивают не государства, это оплачивают доноры. И доноры следят за тем, чтобы вся процедура происходила чисто, прозрачно и правильно. Почему вы решили пойти в детектив? Ну вот как типа, вы сделали эту работу? Ну, на данный момент я работаю следовательно поэтому это, ну, то есть я считаю, это на уровень выше, то есть интереснее, мне кажется, будет. Uh -huh. Ну и вообще интересно, новый какой-то орган создается, который я считаю, что будет. Ну, в общем, по-новому какая-то работа, надеюсь, что будет. Uh -huh. А от самі Дженерал Скілс, ви як то собі представляєте, на що це може бути? Хочу спробувати почати, внести свій якісь вклад для того, щоб менше було курсних плевів серед вище по своїх держави. Я маю надію, що все буде чесно там, та празом. А що мені кандидата? Бачимо, вже стало в вечірки. Ви пам'ятаєте, що реєстрація у вас проходить два етапи? Спочатку реєструєте свою присутність, потім підходите до колеги, обираєте собі летів. На сьогодні, будь ласка, логіни не забувайте, у вас не вдасться пройти тест, якщо взагалі його відкрити, чи не мали. За, будь ласка, підходьте, паспорти, розмови не буде. Я тестування пройшов, мабуть, 2,5 балла, приположені 20 баллах. Конечно же, такое тестирование необходимо для будущих детективов, так как тут проверяется и логическое мышление, и математические данные в том числе. То есть, в принципе, такого я нигде раньше не встречал. Но задания действительно оказались очень сложными, очень неожиданно сложными. Но я справился. Нормально. А Интересно. Ходить в детстве только массовый, конечно, баллов 41,67. А что было легче? Математика? Математика. Математика была легче? Да, было, да. А словесная логика это было постоянно. Ну, в конце уже проклацал быстрее, быстрее, где математика, чтобы на последних секундах набрать побольше. Сколько баллов у меня Хорошо. Как ви взагалі вважаєте, ну, не було, що було легше, що складніше? Зачем взагалі потрібні такі тести для детективи? Це досить правильно, такі тести про технологічні мисли і на все інше. Ну, досить складно було. А як взагалі сам конкурс, процедура, вона, ну, як вам видається, чесно, відкрита, прозоро, справедлива чи щось там є? Та ні, я думаю, що чесно відкрито. В принципі, я не помічав ніяких таких погрешностей, можна сказати, в діях цих всіх людей, які організовуються. Угу. Вот. Я думаю, что все честно. Ну, к сожалению, ну, да, да, хотелось бы да, лучше да, чего ожидалось да, бы да, да. да. ну, не нужно лучшего. То есть не направляет бы. А, а как вообще тестирование? А как вы, вы считаете, нужно да. такие да, тестирования? кроме? Да, да. Почему? Да, ну нужно, потому что... А в такой сфере, в таком органе, как антикоррупционное бюро, действительно нужны люди с интеллектом, те, которые могут себя проявить, те, которые могут себя не только заучить законодательство, а те, которые умеют соображать логически и вообще ориентироваться в этой жизни. Я недавно был в Лондоне и там это в вещей практически во всех правоохранительных органах. В принципе, та же самая система. Общее знание, mm -hmm. э, знание законодательства, общие способности, психологическое тестирование. Там, кстати, полиграф практически нигде не применяют. Просто применяем психологическое тестирование. Но у них там еще есть еще дополнительные этапы. Там, кейсы кандидаты решают, проходят еще испытания на доброчестность. Mm -hmm. Пример там, ну, нам приводили mm -hmm. пример. Там, уже когда кандидат приняли на работу, дают ему, допустим, автомобиль, служебный, вот твой служебный автомобиль, и может туда э, после денег пачку денег. И через три дня смотрят, если деньги на месте, дальше продолжают ему Если денег нет, то он присвоил, вызывает, говорит, ну что ж не, не, признался, что там чужие деньги. Но ну, а если он принес деньги и ну, отдал, там лежали чьи-то чьи деньги, то э, это значит, что он прошел этот тест на добропорядность. Добро